Здравствуйте, я вам хочу показать страничку на YouTube, где она отображается в отделе YouTube аналитик при коммерческом использовании, какие здесь отражаются данные. Вот наши заработки, пусть маленькие, в них видно 0,25 центов. Вот здесь у нас просмотры, время, рейтинги. Есть вот ниже, если опускать, какие видео, сколько просмотров, сколько одобрений. Вот. Какая страна. Вот, где мы находимся на карте. Вот, Украина. Так что нужно каждый раздел выбрать. Это коммерческое использование YouTube, заработок на рекламе. Вот здесь открываем, у нас показывается за какие дни, сколько мы заработали. Только включился аналитик. Так уже канал работает в коммерческом использовании уже давно. Вот. Видим, только сегодня пошел, только сегодня открыли эту страничку она была недоступна потому что настройки шли но вот тут разные можно тут на видео не видно может быть но если самому начать делать там быстренько все понятно в ютубе много видео с объяснениями как как это сделать вот например есть assense программа Сейчас мы перейдем на нее Google Sense. Она непосредственно считает, отправляет все заработки. Тут вот 1 ,25 евро 25 центов. Расчет идет в конце месяца. Тут недостоверная информация. Вообще гораздо больше должно быть денег. Ну, мы только начали. Надеюсь, еще много начинающих людей будет. Может, кто и посмотрит. Кому интересно, подписывайтесь. В принципе, это не сложно. Так что, смотрите. Вот, приблизительно вот так выглядит. Вот так расчеты вот здесь отображаются. За какие клики, сколько стоит вот здесь. За разные, сколько процентов. Доходы. Сколько за тысячу кликов 18 евро 25 центов за тысячу кликов просто просмотров видео не считая рекламы реклама подороже будет так что вот так я по мере роста доходов буду выкидывать показывать чтобы люди видели разницу у меня видео это 11 штук вот такая у меня страничка Разные видео это не мои видео, это просто... Сейчас мы покажем мои видео. Вот разные мои видео есть. Коммерческое использование. Вот, вот мои... У меня три подписчика, 125 просмотров. Здесь мы можем выйти на аналитик youtube аналитик где нам сразу покажет какие просмотры рейтинги сколько заработали также можем выйти на sense ну, тут в настройках можно мой канал выйти глянуть Это мы уже здесь были в настройки зайти вот мы заходим в настройки здесь вот Моя репутация вот тут а есть такая вот настройках графа коммерческое использование вот ее мы можем сделать на обычном регистрированном сайте где мы на ютубе зарегистрировались просто регистрируемся выходим motasense вот мы можем выйти но я здесь уже все не сделано. Вот, сразу перехожу, все легко. Все завязано с почтовым ящиком. Сразу адрес отправки чека есть в настройках. Я не буду вдаваться в подробности. Все равно плохо видно. Разрешение фотоаппарата слабое. Хорошо, смотрите, кому интересно. зарабатывают на рекламе на ютубе что вот так, ну, так вернулись что тут я еще могу показать в принципе в принципе ничего вот еще в одни настройки можем войти это настраивать именно свой профиль тут ничего интересного нету самое интересное в настройках вот заходим вот сюда вот, по клику вот у нас иконка заходим сюда настройки YouTube, вот здесь в настройках есть коммерческое использование на коммерческое использование могут делать только те пользователи чей канал зарегистрированный не в Украине, ну я не знаю, в России разрешили, нет, ну скоро разрешат и в Украине, можно в Израиле регистрировать, ставить просто страну Израиль, не обязательно какой город, хоть можно поставить кого угодно, или в США, и в многих еще странах, это надо смотреть на самом Ютубе, много видео, я сам с видео дошел до коммерческого использования. Ничего сложного в этом нету. Просто надо снимать видео, выкладывать. Я сейчас сам выложу это видео. Надеюсь, кто-то подпишется. Если кто-то подпишется, я подпишусь я тоже у этого человека. Буду смотреть его видео. Кто его знает, кто что снимет интересного. Видео менеджер видео. Здесь наши видео, вот смотрите, значок вот такой для коммерческого использования написан. Не знаю, будет видно, я поднесу фотоаппарат. Сейчас. Вот. Иконка такая. Она означает, что это видео используется в коммерческих целях. На нем размещается реклама. Реклама платит деньги. За просмотры видео платят деньги и за саму рекламу. За рекламу платят больше всего. Реклама как в обычных видеороликах. Ну, здесь просмотры. Разные видео по-разному. Интересное видео больше просмотров. Так что смотрите. Ничего сложного нету. Все в интернете написано, как это сделать. Просто я показываю для людей, которые еще не видели, как оно выглядит. Коммерческое использование. В интернете много видео тоже есть. Многие люди выкидывают. Большое им спасибо. Я на этих видео себе сделал. Расчеты они в конце месяца. Вот, сейчас опять зайдем на Ассенс. Это Google Sense главная программа по расчетам по выплатам они отправляют тут все данные связаны с Google, с ютубом есть везде вот под знаками вопроса объяснения есть что и когда как все тут расписано все показано все объяснено тут много функций сразу в них не разобраться. Тут можно менять данные за какую неделю, за 7 дней, за месяц, за месяц, за 2 месяца показать данные. Вот тут невыплаченные деньги, которые не отправились, которые должны быть отправлены. Тут вот настроечки разные. Есть, можно заходить данные там написаны свои. Так что. Но надо соблюдать авторские права. За незаконные клики деньги не платят.